Ше вітання усім глядачам телеканалу Запоріжжя Безумовно, події останніх місяців не залишили байдужими жодного українця, але психологічна емоційна напруга, яка сталася в країні, призводить до нездорового психологічного. Здоров'я, як зберегти здоров'я, як бути як бути психологічно здоровими в наш час? Про це і будемо говорити сьогодні. З нашою гостею я з задоволенням вітаю в студії телеканалу Запоріжжя Тетяну Конрад. Доброго, Доброго дня. дня ви гештальтерапевт. терапевт І перше питання от хочу поставити саме таке: чим займається гештальтерапевт? Гештальтерапевт займається тим же, чим любой психотерапевт. Це просто направлення. Uh -huh. Одно из направлений гуманистической психотерапии, и uh, давно уже повелось, что внутри uh, гуманистической направлении uh, выделяются границы, в которых работает и специализируется психолог или психотерапевт. В данном случае это гештальт. Uh -huh. uh, немецкое слово, которое обозначает целостность, завершенность. Ну, кажут, что гештальтерапевт занимается проблемой, вырешивать проблему сейчас. Да, это основа «здесь і сейчас. И ми говоримо о том, що э, наше качество життя зависить від mm -hmm. того, наскільки ми осознаємо, що происходит з нами здесь і зараз, і при цьому ми беремо заходять ответственность. Будемо говорити сьогодні про психологічне здоров'я українців, як подолати тривогу, яка є майже всіх, І на початку невеличка відео цитата від нашої програми. Нам виположити в епоху змін. Змінюється життя, змінюються стереотипи та громадські погляди. І встигнути за всім цим дуже важко. В результаті у людей зростає тривога звідси неврози, депресії, фобії. Сумна думка, яка не має під собою розумного обґрунтування. Так Платон, давньогрецький філософ, визначав тривогу. Тривога одне з найбільш болісних почуттів людини. Вона вимотує, отруює існування, позбавляє можливості адекватної адаптації. Фрейд виділяв в тривозі почуття безпорадності, переживання, невизначеності. Будь-яка медаль має дві сторони, так і тривога відіграє і позитивну роль, адаптивну, охоронну і мотиваційну. Тривога порівняна з болем. Біль сигнал про вже наявної небезпеки. А тривога це аварійна емоція, що попереджає про небезпеку, якої ще немає. Про психологічне здоров'я українців ми сьогодні в студії програми Мистецтво жити говоримо з гештальтерапевтом терапевтом Тетяною Конрад. Ну, ми всі хвилюємося за ті події, що відбуваються в нашій країні, і у кожного українця є тривога. Ну, деякі фахівці стверджують, що тривога це хвороба. Це так чи ні? З моєї точки зору і з точки зріння гештальта, це не болезнь. Це стан, який блокує енергію. При большом количестве неизвестных э, измененных ситуаций в пространстве, в котором человек жил, начинает подниматься энергия. И мы эту энергию блокируем, потому что мы не сделали выбор, в какую сторону двигаться. Как только э, мы делаем этот выбор, принимаем решение, мы энергию, которая блокирует тревогу, направляем в действие. И тогда тревога снижается. Mm -hmm. Ну, Україна велика країна, да. Да, і ви казали до початку програми, що, що у Львові зовсім інша атмосфера да. ніж в Запоріжжі і в Дніпропетровську. Да. Чому? На вашу а... думку, на думку того, що Я наблюдала, я увидела наступне. Основною масою жителів Львова прийнято рішення. Вони Україна, вони угу. борються за свою страну. Они точно понимают а, направление развития, которое для них важно. И они сделали выбор. И всю энергию сейчас направляют а, в это действие. А, с моей точки зрения, а, Юго-Восток Украины еще этот выбор не сделал. Он начинает его делать, и те, кто сделали, у них тревога уменьшилась. Они уже в действии. Это волонтеры, это самооборона. Uh, это там, женская сотня, например, которая очень uh, много работает и в Запорожье, mm -hmm. и в Днепропетровске. То есть это уже в действии. Поэтому как только человек определяется, что и как он будет делать, тревога падает. Ну а что стосовно Днепропетровска? Мы находимся поруч с Днепропетровской областью, там тоже совсем иная атмосфера. Да, в Днепропетровске появился лидер, uh, который организовал город А uh, на защиту, он определился с направлением и сказал, что Днепропетровск был, есть и будет украинским, mm -hmm. поэтому никакие э, захватнические или сепаратистские действия внутри города не позволительны. И мы действуем на оборону, на защиту и на организацию, структуризацию жизни в этих условиях, которые есть. И вся тревога перешла в действие. Так. І знаю, що в Запоріжжі ви проводили чимало зустрічей, да. семінарів, і головна їх тема звучала так: Я не участвую в війні, війна участвует во мне. Ну, чему самая такая Коли Когда мы приняли решение проводить такие встречи, информировать население о психологических последствиях событий, мне сразу вспомнились э, эти строчки Юрия Левитанского. Он их написал гораздо позже войны, он участник mm -hmm. войны, о, поэт. Э, и я поняла: вот, знаете, то я слышала, о чем он говорил, читала, слышала в исполнении того же Зиновия Герда, великолепно он это читает. Сейчас я поняла, как это. Когда тревога живет внутри э, людей, и эта тревога вызвана э, военными действиями, боевыми, э, майданом, э, антимайданом, э, разными моментами, угу. которые нарушили наш привычный уклад жизни. И эта тревога э, выразилась в этой, для меня в этой строчке. Я ее взяла как цитату. Угу. Вы спекулировалися из молодью и из. Вы знаете, и старшего э, века, вы знаете, что спекулировались и с висковыми, так? Э, и с журналистами. И журналистам и <laughs> тоже. Да. Это разные совершенно категории жителей нашей страны, но абсолютно у всех у них есть тревога. Угу. И абсолютно все задействованы по-разному, с разной степенью участия, задействованы в событиях. Или напрямую, или благодаря средствам массовой информации, или благодаря тому, что близкие им люди участвуют в этих событиях. Угу. Ну, казалось, что наша молодь ничего не боится. Наша не так Знаете, не? есть один из моментов э, психологической травмы, посттравматическое стрессовое расстройство. И оно выражается в двух таких ярких направлениях. Или перебрасывается в героическую mm -hmm. деятельность, когда не видя опасности, не видя ситуации, мы бросаемся в действие, э, сломя голову. Второе, второе направление, когда уходит в депрессию. Все плохо. Все пропало, шеф, все пропало, mm -hmm. в все этом пропало, направлении, так. да. И нужно было рассказать, чем это опасно, и это опять же про гештальт, и это mm -hmm. про развитие осознанности и ответственности, о том, что если хочется бежать и делать, нужно остановиться и подумать, а правда ли? Mm -hmm. Сейчас это нужно, и от чего мы убегаем? Я не говорю о прямых военных действиях, когда. Но в Запорожье вы депрессию вичуличили? Вы знаете, нет. Десять лет назад в городе для меня депрессия была больше. Сейчас много эмоций. А угу. Депрессия не дает таких эмоций. Угу. Так, небольчка видеопауза, да. невеличка цитата из нашей программы. 70% людських страхів знаходяться виключно в майбутньому: 5% страхів у сьогоденні, а решта в минулому. Тому не варто піддаватися ілюзіям і робити якісь дії, коли ще нічого не сталося. Як кажуть, не варто робити ідеально те, чого робити взагалі не варто. Про психологічне здоров'я сучасних українців ми говоримо з гештальтерапевтом терапевтом Тетяною Конрад. Ну, побачили її невеличкий сюжети і питання, є прислів'я. Менше знаєш, краще спиш. Що робити нам, коли наш інформаційний простір він просто перенасичений? Дуже різною інформацією. Для того, щоб знизити уровень тріоки, менше смотрить новини. Ну, цены не вдается. Просто мы говорили вже с психологами, не вдается. Вы понимаете, не удается э, это тогда идти по, э, по течению и не mm -hmm. руководить своей жизнью. Что мешает а. Выключить телевизор, Б. Ограничить э, присутствие в интернете. И это ответственность каждого. Можно это сделать, выбрать э, время, каналы, просмотреть продумать и жить дальше. Если все время быть в этом э, пространстве информационном, естественно, э, напряжение будет только увеличиваться. И про то, что нельзя снизить э, информационный поток, ну, я не верю. Все все в, все, в руках человека. Угу. Он просто должен сделать выбор, уменьшить поток информационный. Угу. Но ну, насколько потребно в наш час развивать и в себе активную позицию? Я думаю, что развитие активной жизненной позиции не зависит от времени. Она зависит от желания человека жить определенным образом. Жить и быть полезным. И тогда будет жизненная активная позиция. Угу. Давно известно, что порятунок потопающих ⁇ справа рук самих потопающих. То есть нам под силу сделать так, чтобы не было тревоги. Ну, полностью убрать мы ее тоже не сможем. И ваш видеоряд говорил, и угу. в принципе, это совершенно нормальная реакция нашего организма тревога при неизвестности. Просто нужно ее осознавать, понимать, как она у вас формируется, как она у вас выражается. У кого-то это выражается там в быстром говорении. Кто-то начинает лихорадочно в какую-то деятельность, да, кто-то впадает в ступор. Но тревога есть, и она помогает а, понять изменения окружающего пространства. Как не паниковать в сходных ситуациях? Ну, первое сказать себе стоп и задать угу. вопрос: а что сейчас происходит? И четко на него ответить. И ответить не фантазийно, а де-факто. Что сейчас между нами с вами происходит? Я вам рассказываю, вы слушаете. Операторы работают, звукооператор работает, режиссер следит за работой. Это то, что я сейчас угу. могу говорить. Да, в этой ситуации что нужно делать? Мне отвечать на вопросы, угу. вам задавать мне их. Угу. Вовремя пускать видеоряд. Все. Все. Я понимаю, что это, и дальше я выбираю способ действия. Що я в цей момент делаю. І, відповідальна, моя буду я це делать або я не угу. буду це это вот угу. ну, на примере здесь і зараз. Так, ну, щоб допомогти е, нашим громадянам бути психологічно здоровими сьогодні, я знаю, що ви створюєте такі психологічні групи, волонтерські групи. Е, кого да, ви зараз... запрошуєте до цих груп і чим вони будуть займатися? Це фахівці чи ні? Чи просто громадяни? Е, е... Правда, сейчас в Запорожье формируется а, представительство а, гражданской организации, громадская организация а, подалания наследки в а, посттравматичных угу. ситуациях. А, чем будем мы заниматься? А, в основе а, это специалисты Украинской спилки психотерапевтов, угу. понимающие опасность а, такого психологического напряжения. Есть группа волонтеров, психолог, психологов с опытом работы, психотерапевтов запорожские, которые начинают работать. Часть из них уже работают. Кризисное консультирование они проводят бесплатно. Чем занимаются а, такие группы там, в Днепропетровской, в Киевской, в Тернопольской, в, в Луцкой областях, во Львове? Они работают а, с семьями участников событий, mm -hmm. с самими с участниками событий, а, с нашими ребятами военными с беженцами просто с жителями города, у которых вы проявилась кризисная ситуация в связи с событиями. Все. Угу. И оказывают еще огромную поддержку, да, забыла, волонтерам всех уровней, работающих в разных направлениях. Ну, я знаю, что с первых дней Киевского майдана вы были на майдане. Я поехала на Майдан после э, событий 10 декабря. 12 я уже была там. И могу точно сказать, что это был один из моих способов э, убирания тревоги. Я не могла сидеть дома, мне нужно было действовать. Как я могла действовать? Как психолог. Нужна была психологическая э, помощь в кризисных ситуациях. И там наша работа заключалась в том, что мы... А, элементарно следили за нормой жизни, чтобы бойцы спали, ели, угу. а, вели нормальный образ жизни, насколько это возможно. Но я вам могу сказать о том, что мы работали не только с бойцами Майдана. А, у меня есть опыт, когда к нам приходили на консультацию и ребята с другой стороны. И если они обращались, то для меня, как психолога, и для моей... Команди для моїх колег в этом нет, Мы Ми со всеми. Тревога Тривога є всіх. Та приходили, разбирали. Так, ну я зараз пропоную подивитися сюжет, да. а потім будемо вже говорити про практичні поради. Хорошо. Що робити нашим громадянам, щоб подолати тривогу. Да. Як пережити складний час? В першу чергу потрібно включити тіло. Тобто дати, відпочивати розуму і напружити тіло, можна пострибати, покататися на велосипеді, зайнятися спортом, піти з дітьми на двір, закінчити якісь побутові справи, загалом зробити що завгодно. Треба радіти тому, що є, а не тому, що показують у новинах. Варто подивитися в різні боки, знайти в навколишньому світі щось справжнє. Є дуже проста медитація. У будь-який момент життя відверніться від усього, закрийте вуха і просто дві хвилини поспостерігайте за тим, що знаходиться навколо. Така медитація дуже дієва, бо вона повертає в реальність. Психологічне здоров'я українців говоримо з гештальтерапевтом терапевтом Тетяною Конрад. Ми вже будемо переходити так? до психологічних порад, що робити, щоб тривога, паніка не прийшла до наших родин. Вона прийшла, Вона а прийшла. все ж таки, що робити? Вона Вона прийшла. Так. Ми не чекали такого. Да, наши жители Украины не готовы к таким событиям. 23 года мы жили мирно, и как бы мы ни говорили о столкновениях Запад-Восток, их реально не было. И мы жили тихо, спокойно, хорошо, плохо развивались, были взлеты и падения. Что происходит сейчас? Сейчас происходит точка выбора. И это правда тревожно, и это страшно. И мы ничего не знаем про наше будущее. Мы его можем творить только здесь и сейчас. Угу. И э, что делать жителям? Ну, давайте разберемся, каким категориям. Пенсионерам минимум смотреть телевидение. Больше помогать э, своим детям и внукам в бытовых моментах, для того, чтобы те могли заняться какими-то общественно полезными делами. Э, детям. Уделить им больше внимания. Угу. Статистика говорит, что современные родители с детьми общаются 20-30 минут в день. И в основном вопросы связаны с школой, уроки сделал, поел, не поел. То сейчас с детьми нужно общаться больше и о событиях, которые происходят. Беседовать и показывать на примерах, что происходит, как реагировать, какие действия, как родители делают выбор. Это со, со школьниками. С детсадовскими детьми больше гулять больше играть. Uh -huh. а, дети снимают а, поведение родителей. И самое, наверное, страшное, то, что детки шесть, до 6-7 лет а, все проблемы берут на себя. Они считают, что они в этом виноваты. И тогда родителям нужно опять же работать и общаться, беседовать, сказки на ночь, прогулки. А, я знаю, что в городе, например, в апреле проходила великолепная акция по а, уборке там на скальной, насколько я помню, да, на хортице, включать детей в такие мероприятия. Во-первых, это они учатся заботиться о земле, на которой живут. Во-вторых, это действие совместно с родителями. Здесь и радости много, и игры, и свежий воздух, и полезное действие. Ну, вы еще казали, что есть какая-то методика в праве, когда помогая снимать узмку психологического когда мы э, начали работать на Майдане, нам свою помощь э, тоже в виде волонтеров предложили коллеги э, из других стран, которые работали в горячих точках или у них в стране там: Израиль, Югославия, mm -hmm. Чехия, Польша, э, Литва, Россия тоже приезжали. И российский, российская коллега нам рассказала о методике Дэвида Берселли. Это врач, бывший священник, который работает с солдатами в горячих точках, с участниками службы 9.1.1. Это комплекс физических упражнений, который проводится всего 30-35 минут и позволяет нашим мужественным защитникам, он в основном рассчитан на, на мужчин. Что они не любят плакать, снимать стресс, как это делают женщины для снятия стресса. Нам кратко это показали. Дальше мы, так сказать, маленькой, закрытой группой обучились и проводим сейчас такие уже мероприятия. Я в Днепропетровске работала с волонтерами, своих коллег обучила. И это дальше пошло. Знаете, как круги на воде. готова эти же вещи делать здесь. Достаточно обучить двух-трех человек, угу. и они могут это проводить. Насколько эти психологические они впливают на наше здоровье? Очень сильно. Каким образом? -а -а. Всегда прошу лякать глядачей, если это возможно. Любые психологические наши эмоции, ведь это изменение гормонального фона. В первую очередь. Да. Uh -huh. А значит изменение а, работы наших внутренних органов. Соответственно идет сбой с всей системы эндокринной, кровеносной, нервной. Почему говорят, что все болезни от нервов. Uh -huh. а, что нужно делать? Заботиться о физическом теле, а, понимать, как и где вы снимаете стресс, а, не вредя здоровью. І розумієте, що зараз а, таке, така реакція організму це нормальна реакція на ненормальну ситуацію. Це захисна реакція організму. Угу. Ну, як ви гадаєте, от в наш час сьогодні, як краще проводити свій вільний час з друзями, у великих компаніях чи все ж таки на самоті? Вы знаете, это не взаимоисключающие вещи, это взаимодополняющие. Потому что есть ситуация, когда хочется побыть с друзьями в веселой компании, а есть ситуация, когда хочется побыть э, угу. на Удинсе и поразмышлять, почитать, а просто погулять самому, для того, чтобы разобраться, что с тобой сейчас происходит. Но во всяком случае, одна из главных правил, э, я об этом повторяю очень часто, мы продолжаем жить в оккупированном Ленинграде, в блокированном Ленинграде. Продолжались симфонические оркестры, люди туда ходили и доставали билеты до тех пор, пока они все могли ходить и играть. Потому что жизнь, она наполняется разными вещами. И удовольствием в том числе. Ну, вы знаете, осталось очень мало времени до завершения да. программы, и хочу настанок, чтобы вы от до глядачев с порадой, <laughs> как в наш час сохранить здоровье, психологическое здоровье. Знаете, Елен, ну вот совет давать, наверное, не в духе психотерапических направлений, но я бы обратила внимание наших сограждан на том, что в Запорожье работает очень много высококлассных психотерапевтов, и обращение к психотерапевту за консультацией и очень много из них работают, я еще раз повторяю, бесплатно, первые кризисные консультации, это один из способов заботы о своем психическом здоровье. И это новое может быть для Запорожья. Киев, Львов, Донецк, Днепропетровск услугами психотерапевта пользуются гораздо больше, чем Запорожье. А у нас достаточно специалистов и очень большие хорошие команды. Поэтому начинайте оттуда а, участвуйте в волонтерської роботі в громадських організаціях, для чего ваши действия будуть И тогда ваша тривога переходить в энергию действия, которая созидательна а не розрушительна. Дуже вдячна вам за те, що завітали до нас на програму. І на останок. Мої шановні пам'ятайте слова Фрейда. Основна проблема людини це справитися зі своєю тривогою. Подолайте. Тривогу найдете свое счастье. До встречи!